Здравствуйте! У нас сегодня третья часть нашей с вами работы. И мы будем делать с вами песика. Нам потребуется коричневый цвет, черный цвет. И смотрите, как мы с вами будем делить наш листочек. Так, вот черный цвет. Коричневый цвет. Так, нам нужно с вами, во-первых, сделать так, чтобы у нас листочек был ровный. Так, ну вот, смотрите. Нам потребуется квадратик. Вот. Мы берем лист не до конца складываем. Почему? Потому что нам этот листочек еще понадобится. Вот. И я вот к этой серединке делаю вот так. И вот этот квадратик я отрезаю. Так. Так, теперь нам надо будет половинка вот этого вот. Вот такой квадратик. Это у нас будет туловище. Так. Нам потребуется с вами 2 квадрата на ушки и вот такой квадрат. Ага, вот такой квадрат на Точнее, нам понадобится 2 квадрата, но один мы из них сделаем на ушке, как раз маленький нам потребуется. Вот я беру, режу. Режу. Вот наши ушки будут. Так, ушки, мордочка. И нам нужно будет черный. Черный нам надо будет вот такой вот.
Ну вот, давайте считать. Нам нужно 6 квадратов. Вот 6 квадратов. Смотрите, начинаем с вами с мордочки. С головки точнее. Вот нам нужно будет сделать воздушную змею. Вот смотрите. Мы берем и делаем вот так. То есть опять же треугольник. Из треугольника мы сейчас берем, делаем воздушную змею. Вот у нас серединка. И вот эта сторона нам должна лечь именно на серединку. Вот так вот. Теперь вот эта сторона к серединке. Вот у нас получается воздушный змей. Теперь вот этот уголочек нам нужно встретиться вот с этими уголочками. Вот так. А этот уголочек у нас должен встретиться вот с этими уголочками. То есть получается, все должны встретиться с друг другом. И вот у нас получилась головка. А теперь нам надо сделать ушки. Вот я беру, делаю треугольничек. Так. И теперь вот смотрите, вот у меня прямой угол. И я беру и поднимаю вот так. То есть у нас должна быть вот так вот. Второй то же самое, треугольничек. И смотрите, загибаем, надо одинаково. Вот если у нас вот так вот, то значит вот так. Чтобы ушки были одинаковые. Вот. Ага, вот смотрите, видите, у меня сделала, в чем ошибка? Ушки на одну сторону. Наша задача, чтобы они были на разную сторону. Вот теперь вот одинаково. Вот получается вот так вот. Вот у нас собачка. Теперь нам наша задача сделать глаза. Мы берем с вами вот этот вот квадратик. И делаем с вами треугольник. Так, вот сделали. Теперь пополам. Открываем. Эта сторона к серединке. Вот так вот. И это к серединке. А теперь смотрите, вот я положила вот так вот. Аккуратненько, чтобы ничего не порвать. Вот этот вот уголочек я на серединку кладу, на линию прям. Так. То же самое беру, открываю кармашек, и вот этот уголочек у нас на линию прям ложится. Вот так. И теперь нам наша задача убрать вот эти треугольнички, уголочки точнее. Вот, смотрите. Вот мы делаем вот так вот. Здесь делаем сгиб. Вот этот вот сюда. А теперь аккуратненько берем и прячем в кармашек. Вот сюда вот. Опять. Так.
теперь вот в этот кармашек, прям по сгибу. Вот так. Так, берем теперь черную. И мы сейчас будем с вами делать мордочку. Смотрите, опять делаем треугольничек. Опять треугольничек из большого в маленький. Опять к серединке. Так, теперь нам надо развернуть их. Вот смотрите. Но только в этот раз разворачиваем немножечко по-другому. Вот так вот. То есть открываем и вот так делаем. Смотрите, вот видите? То есть получается вот эта вот сторона, она вот ложится вот так. И теперь вот. И здесь. То есть разгибаем вот так прям получается вот по линии. То есть вот эти вот два уголочка мы сделаем вот так. Задействуем. И вот эти уголочки мы убираем. Так, и носик. Вот так вот получается. И вот эти вот немножечко вот так, чтобы немножко загнуть. Ну, естественно, здесь вот носик так загнуть. Так вот. И смотрите, кто у нас получается. Получается бульдог. Вот видите? И нам остается сделать только туловище. Вот смотрите, наша собачка будет сидеть вот здесь вот. Поэтому нам надо с вами сделать туловище в эту сторону. Вот, я беру, смотрите, вот так вот сделала. Это лапки у нас будут, грудка, лапки. Открываю. Вот так вот. Теперь я беру и делать буду сейчас хвостик. Так. Вот так вот. Назад. Вот у нас, видите, вперед, вот назад. И хвостик. Вот так вот. Вот. Этот уголочек я тоже загну. Вот. И вот у нас получилось. Ну, а теперь наша задача все приклеить. Вот смотрите, во-первых, я приклеиваю здесь, чтобы наша лапка не ходила ходуном. Здесь я тоже приклею. Вот так вот. И здесь я приклею. Вот. И я могу приклеить это вот сюда вот.
прям на забор. Нет, нет, чуть-чуть, наверное, повыше даже. Хотя... Давайте мы вот в эту сторону вот так вот, чтобы у нас... Вот. Теперь давайте собирать. Во-первых, вот это вот надо тоже все приклеить. Так. Ушки мы вот так приклеиваем. Вот сюда вот прям. И сразу все. Вот. Голову я приклеила. Теперь смотрите, вот наши глазки, а вот наша мордочка. Вот так вот. Поэтому сначала давайте приклеим глазки. Сначала я вот эту остренький приклеиваю. Вот так вот. А потом переворачиваем и начинаем мазать. То же самое здесь. Сначала вот этот приклеим. Переворачиваем. И приклеиваем. Так, берем фломастер черный и рисуем глазки. Ну вот у нас получилась вот такая собака. И получилась вот такая картина. Так, не хватает единственного чего листочка. Нам потребуется маленький зеленый листочек. Зеленый листочек. Вот у меня есть зеленый листочек. Смотрите, вот сюда вот для подсолнуха. Так, смотрите, я делаю воздушный змей. Вот воздушный змей. И в принципе, мы можем прям даже сейчас вот так взять, чтобы не торчало. Делаем, мы уже это делали. Смотрите, это сюда, это к серединке.
И теперь вот назад. И вот эти вот уголочки мы убираем. Хотя нет, подождите. Вот это у нас сжал листочка. Ой, подсолнух остренький кончик. Вот. Только мы вот эти вот закорачиваем. И вот у нас получился. И можем его вот так вот сделать, как будто у нас из забора торчит листочек. Приклеить. Вот так вот. Вот наша картина получилась, видите? Наша картина получилась. Мы с вами сегодня сделали собачку и листочек. Листочку можно нарисовать вот так вот. Оп. Вот наша картина получилась. Мы картину с вами сделали. Ну что, до новых встреч. Жду вас на следующих занятиях.